Всем привет, ребята, с вами на данный момент Доксты, и мы будем проходить Метель первую главу. Сегодня работа. Так, я уже нашел отмычку. Нужно выбираться отсюда. Теперь я буду искать молоток. Я нашел молоток. Сейчас я разобью вот эту штуку и получу ключи. Черт. Что это за шум? Пока он идет, можно еще успеть заварить чай. А я нашел вот это. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Видимо, показалось. Так, сейчас я уже могу разгадать код. Вот здесь вот на листочке можно его посмотреть. У меня был код 852. Открой дверь. Я уже пробрался в эту комнату. Я заберу рыбку. Я нашел гвоздодер. И я пойду пока что сразу сделаю вот это. Сейчас я пришел в эту комнату и открою вот эту верхнюю штуку. Нет, нет. Какого черта? Сразу открываю дверь. Вот здесь должно что-то быть. Но я ничего не нашел. А, вот еще рукоять. Можно показать так вот. Вот и часть от кирки. Сейчас я сделаю кирку. И я сразу хочу сломать вот эту штуку. Твою же мать. Какого черта? Так, он несет какую-то коробку. А? Я сразу открыл дверь. И сейчас я буду искать новый предмет. Я забыл про коробку. Я нашел болторез. Сейчас я буду делать так вот. Убираю воду. У меня есть рычаг. Давайте сразу поставлю дверной засов. Дам электричество и вызову лифт. Или это не так делается? Ну, давайте погнали. Нет. Что это там шумит? Кстати, я смотрел в тописе, и этого чела вроде бы как зовут Макс. Его убили из-за того, что там типа
во второй главе Эмили не положил в коробку ему вот это вот рычаг. И поэтому он не смог, типа, туда вот, на лифт. Живо открывай дверь. И маньяк его этот убил. Стрёмно у него еще, конечно, лицо. Сразу заходим, ставим рычаг и просто сваливаем. Кстати, берем кирку и ломаем эту штуку. Ага! Где ты, черт возьми? Так, здесь шестерка. Так, здесь рыбка. Посмотрите на собачку. Она играет со мной. Ее жалковато, потому что она у маньяка живет. Кстати, сейчас можно забрать эту маску кролика. Шесть, 8. Кстати, вот эта штука открывается. Не. Опа. А вот и где маньяк. Здорово. Да ладно, пока. То есть сейчас можно делать что угодно при нем? Походу, да. Вон там вышка. Я на нее пойду. Потому что тут лестница, она действуется, и там есть последняя цифра. И рыбка. Так, цифра 7. А, нет, 6, 8, 7. Все. Вот у меня новая маска. Ну не у меня, а у маньяка. Все, теперь сваливаем. Собираем рыбку. Давайте ее спасем, что ли. Так, я уже заспамился. Я нашел Нужно отмычки. выбираться отсюда. Сейчас мне надо найти молоток. О, уже болторез нашел. Ну, тут молотка, видимо, нет. А вот он. Нет, нет. Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да не заметит. Здесь не так. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Какой... А, ёкарный ты. Ну, по сути, нам отмычки не так и нужны. 0, 5, 8, 2. Чтобы открыть клетку. А, вот уже все открылось. И закрылось сразу же. 0, 8, 5, 2. Все, сразу открывай дверь. Я хочу болторезно вот это открыть.
часть кирки. Гвоздодер. Тут дверной засов. Теперь я открою вот эту штуку. Нет, нет. Так, здесь рукоять. Что я некоторые детали не доделал. Например, я не скрафтил здесь кирку. Так, кирка уже есть. Блин, дверь забыл открыть. Все, двери я открыл. Сейчас я так вот сделаю. И хочу сломать киркой вот это. Бам! Твою же мать. Кто это там шумит? Так, здесь и вправду отвертка, как я говорил. Открываю дверь. И здесь рычаг. Хочу сразу поставить дверной засов. Электричество включу и включу. Черт. Все. Теперь остается только ждать. Давайте просто так сломаем вот эту часть. Все. Бай-бай, у меня нет отмычки.